Есть остановки страшнее бегства. Пройдя все бездны, в конце концов ты не учился не трогать сердце, когда встречаешь мое лицо. А я кругами вокруг ходила и умоляла, но в этот раз тобой владела иная сила, и не щадя, одаряла нас. Ох, в это время в такие чащи лесов дремучих меня несло, мне все казалось ненастоящим и совершающимся на зло. Я заблудилась, бывает с каждым, но поиск правильного пути привел меня к первобытной жажде тебя скорее перерасти. Чтоб не тянуться к тебе, как к Богу, а спрятав голову в облака, освободить для тебя дорогу и улыбнуться, мол, свысока. Я росла все сильнее и выше под смех и слезы своих врагов. Я головой задевала крыши стоящих рядом со мной домов. Проститься с прошлым не нужен повод, но повод был, здоровил мой лоб. Пришлось уехать в огромный город и жить отправиться в небоскреб. Но если вдруг возжелав согреться, ты прибежишь на мое крыльцо, я обещаю, большое сердце всегда согреет твое лицо. Спасибо.